Детям читаю стихи для labyrinth.ru. Зеленков Матвей, 8 лет. 29-я средняя школа, город Смоленск. Александр Сергеевич Пушкин. Зимний вечер. Буря мглой небо кроет, тихо снежные крутя. То как зверя назовой, то заплачет, как дитя. То по крови обещалой, вдруг солома зашумит. То как путник запоздал, и к нам окошко застучит. Наша ветхая лачушка и печальная темна. Что же ты, моя старушка, приумолкла у окна? Или бури за лованием ты, мой друг, утомлена? Или дремлешь под жужжанием своего веретена? Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горем, где же кружка, сердце будет веселей. Спой мне песню, как синица тихо за мной жила. Спой мне песню, как девица за водой поутру шла. Буря мглой небо кроет, вихри снежные крутя. То, как зверя назовут, то заплачет, как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем в горе, где же кружка, сердце будет веселей.